Сьогодні день народження Антона Макаренка, видатного педагога 20-го століття. Але й у 21-му питання, як виховувати дітей, і досі актуальне. Нині батьки хочуть, щоб їхня малеча вміла читати ледь не з двох років, з трьох вчилась іноземній мові та й музиці. Далі ще більше. А все для того, щоб дитина була найкращою та найрозумнішою. Як же виховати Вундеркінда і не зашкодити дитині? Дізнаємося нашого гостя, психолога Оксани Макаренко. Доброго ранку, пані Оксано. Напевне, з таким прізвищем ви не могли обрати іншу професію, Це точно шутка ще з університету. <гум> ну тоді давайте все ж таки до дітей. Скажіть, чи правда, що сьогодні е, діти більш розвинені ніж ми були в їхньому віці? более того, я вам скажу, что на сегодняшний день мы с вами обладаем и используем больше объем информации и знаний, чем, скажем, 10-15 лет назад. И этот массив все с каждым годом удваивается, поэтому да, на, это вносит коррективы в обучение наших деток и в развитие. То можно сказать, еще сегодняшних детей лепить в вундеркинди легче? Мамам, скорее всего, сложнее, легче, потому что есть доступ, благодаря глобальному обмену информации в сети интернет, доступ есть к информациям, к множеству методик и так далее. Поэтому в этом плане, да, главное не Но, запутаться. А, главное не запутаться, из какого века начинать работать с обычной дитиной, диву дитиной. Когда начинать выховывать вундеркинда? А, я бы фразировала вопрос по поводу развития. нужно начинать с первых дней, как только mm -hmm. появился ребеночек. Потому что есть эмоциональная сфера, комплекс отживления, Потім річ і так далі. Якщо ми пропускаємо хоч один етап в цепочці, то ми можемо мати последствия негативне для розвитку дитинка. Зараз давайте поглянемо на екран. Ми зробили табличку, вікові етапи розвитку дитини, щоб могли предметно говорити. Близько одного року дитина сприймає граматику мови та формулів речення. Чи правда, що це найкращий період для того, щоб долучити її до білінгвізму? Тобто дві, мови або ж навіть три дитина може вивчати, правда? Десь до да. Угу. да а потім до 2,5 років дрібна моторика. Ігри з малими предметами розвивається. То це час, коли діти збирають та розбирають деталі ціле та частини. Далі дитина звикає до порядку помешкані, у часі у поведінці дорослих. Вона найкраще тоді знає, коли лягати спати, як ставитися до близьких. Далі слідує період активної самостійності. Тут можливі найбільші конфлікти. До чотирьох років дитина починає цікавитися літерами та абеткою. Вона вже самостійно їх малює, після чого починає писати слова, збирає їх у фрази. Ну, а близько это ироки включая саму стину читать если даже имена учили, че правильна така, у такая подивная периодизация, бо что существуют разные варианты. В принципе такая периодизация имеет место быть. Если какой-то процесс у ребенка пошел раньше, mm -hmm. это хорошо, да. Если же позже нужно подождать. Главное не перескакивать Просто через поспешаты не не, не, да, не бежать впереди паровоза это самое ну, а правда что если поспешать из розвитком, че навантаживать занадто дитину не завиком, то дипе вни устии следующие периоды могут або же затянуться, або Взагалі, как-то прозупиниться? Если перегружать ребенка не по возрасту, то можно спровоцировать психические нарушения ребенка, потому что психика у ребенка очень шаткая, механизм. И то есть это может привести к неврозам и так далее, что вы уже попадете на не к психологу, ребенка поведут, mm -hmm. а к психотерапевту или детскому Ну А я тогда вы, значит, еще дитина готова для такой кількості навантажень И уроки, и дитячий садочек, там, скажем, специальные игры. Э, индивидуально смотреть по ребенку, идти по этапам, смотреть, сколько ребенок может концентрировать внимание. Если ребенок не может сконцентрироваться больше 15 минут, ну, значит, ну, не стоит его там доставлять Ну, конкретный приклад. 40. Вот хочу, чтобы дитина начала раньше говорить. Я знать, что она готова еще можно ей уже активизовать Сенситивный этом? Как бы, период для развития речи это с года до трех. Если ребенок в два годика молчит, сейчас такое случается очень часто, значит, нужно возить ребенка на интересные музыкальные занятия с логаритмикой. То есть, нужно mm -hmm. помогать стимулировать. Потому что это обязательный процесс. Это не на опережение. То есть, это то, mm -hmm. что должно mm -hmm. Мобиць, ну а от скажіть, як в принципі можна визначити, якщо ми сказали, треба спостерігати за дитиною, то можливо існують певні тести. Як ви ставитеся до того, чи можна за допомогою тесту визначити наскільки дитина схильна стати вундеркіндом? Ну, общие тесты, которые применяются у нас в садиках и школах, например, тесты Век, Векслера, они показывают только норму, они не показывают уровень гениальности ребенка. Есть какие-то дополнительные тесты, которые показывают склонности ребенка и к чему ребенку, чем ребенку интересно заниматься. И, то есть, вас... -то не... да, то есть, это вот целый шар на да, к чему ребенок более склонен и очень важно развивать то, например, вот если ребенок очень склонен там гуманитарии у вас вот прям с рождения это видно, то не нужно ему там сильно на математику да, делать упор, Делайте упор на саму сильну сторону розвиття рібінка. От ми поекспериментували, щоб дізнатися, чи може звичайний опитувальник визначити обдарованість дитини. Давайте подивимося. Цього ранку ми завітали в гості до двох чарівних киянок, пані Тетяни та її доньки Поліни. Маємо спеціальну місію виявити надзвичайні здібності дитини за допомогою тесту, який ми завантажили з інтернету. Будемо виявляти таланти Поліни. Чи звертається по допомогу, коли має труднощі якісь у навчанні? Yeah. Угу. На самоті знаходить собі заняття? Чаще всього, так. Да. Угу. Одноманітні справи викликають нудьгу. Або, або так, або охоче може робити якісь одноманітні вправи. Сложно відповідати. Давайте поставимо 0,5 бал. Mm -hmm, В підсумку ми нарахували 34,5 бали. Що це означає? Можливо, дитина має схильності до творчих занять, проте є дуже неуважною в точних науках. Тоді вам варто привчати її до дисципліни і порядку і тим часом розвивати творчі здібності. Наскільки це правда? эта характеристика не совсем подходит к Полинке, потому что она имеет способности как к творческим наукам, так и к точным наукам. Насколько я знаю, эту девчонку подсумки тестирования не совсем отвечают ее справедливым способностям. Посмотрите, какие картины пишет эта дитина. Она малювати начала еще с двух лет. Кроме того, Полина разговаривает английский, французский, захоплюється математикой, музыкой, делает в основном вот такие игрушки. И в школе проявляет лидерские рисы. Як показав наш експеримент, слепо доверять популярним тестам не можна. Найкраще побачити таланти дитини ви зможете лише на практиці. От, пані Оксана, мы еще не побачили, что не всегда тесты, как вы и сказали, они способны геніальність гениальность ребенка, но лишь они способны определить, насколько ребенок имеет шансы развить определенные качества, которые уже есть. смотрите, в данном случае сюжет был об одаренном ребенке, но талант рано или поздно у нее сформируется все же к чему-то одному. Mm -hmm. Она не сможет быть и талантливым математиком, и талантливым художником и так далее. В чем-то какая-то будет лидировать? То есть пока мы говорим только о склонностях и об Все Самое то это? есть да, смотреть на что, что ребенку интересно, а потом оно как бы само по себе выйдет на то, что... То есть порада на первом этапе батькам это спостерегать и анализировать схильности и интересы детей. Да, конечно, потому что ребенок не может определиться, например, в таком возрасте он хочет быть великим математиком, Марии Кюри там угу. очередной, или же художником, конечно же. Ну, а так часто бывает, что дети схильна до литературы, скажем, но батьки примушают ее навчатися, чтобы и математику она нормально сдала на пятерки, че то уже на дванадцатки, Чи можна дитину примушувати? Вот в, том пример, в том, примере, в который привели, вы нет и не имеет совершенно никакого смысла. Не будет знать ни литературы, ни математики. ребенок, который не склонен к математику, математики вы с него одаренного математика не сделаете. Зачем? Вы потеряете время и только понизите самооценку ребенка и интерес к учебе отобьете. есть еще один пример, связанный с школой и садочками, когда вчители говорят, что ваша дитина ну, не справляется, не дотягивает. Батьки, конечно, очень сумуют с того приводу и начинают еще больше вчити дитину, Наполягати, чтобы она больше сил отдавала на Насколько можно доверять такие оценки педагога? Чи треба засмучиваться? А, нужно анализировать и смотреть и выяснять, почему ребенку не интересно. Ребенка нужно заинтересовывать, как? мотивировать его. Ну, во-первых, если есть, есть области, которые к ребенку есть склонности природы. Во-вторых, хвалить, да, то есть как бы это значимость какую-то придавать этому, а, и тогда ребенок будет делать это. Вот иностранные языки самый яркий пример. Если ребенок ваш ходит два раза в неделю на курсы иностранного языка и нигде совершенно это не применяет. Ему не интересно. речевая вот он не уч... для чего. Не это понимает работает. для чего, да. Он научился читать. Он там с Машенькой на переменке там прочитал слово. Он радуется. А если и родители не будут просить его произвести какое-то вот слово наверное, на английском где-то в гостях, хвалить, то ничего не будет. Ребенок не будет знать язык. Вы знаете, мы так богато намагаемся дать детям, чтобы они были в каком-то смысле даже гениальными, мы так много вкладываем. А чего воно не позначилося негативным чином? Мы собрали доли деяких известных детей и еще из того, врешті-решт. Ніка Турбіна, восьмирічна дівчинка з занадто дорослими віршами. Вона другою в Союзі отримала поетичну премію Золотий лев після Анни Ахматової, а в 12 років припинила писати і закінчила життя трагічно. Макой Калкін у 9 років знявся у популярному фільмі Один вдома, отримав нагороду дитина року, а зараз у свої 30 не знімається. Як ви вважаєте, пані Оксано, з чим пов'язані? такие выпадки, когда жизнь не после того, как такой прорыв дети сделали в маленькие свои веки детские. Это очень печальный пример и яркий пример развития одной сферы там личности, интеллектуальной. Потому что, чтобы вырастить гармоничную личность, существует, ну, психологи выделяют минимум четыре сферы. Это духовная сфера, это интеллектуальная сфера, это социальная сфера, которая включает в себя социальную реализацию и семью обязательно, и физическая сфера. Когда идет перекос только в одну сферу, то есть есть что всегда... не можно дитину отдать до садочку, где а, он будет с 8 ранку до 6 вечера, не бачить маму, а после 6 вечера делать домашние задания и сподеваться Конечно, безусловно, любовь родителей, 8 объятий в день как минимум никто не отменял. Физическое развитие тоже ребенка никто не отменял. Ну, девочка, которая играет на скрипке, гениально, вряд ли, когда она вырастет горбатой, хорошей скрипачкой, скажет за это спасибо маме, понимаете, потому что личная жизнь не сложится. Вот поэтому это и происходит. Тож, давайте что обовязково треба врахов батькам, щоб їх дитина була не тільки розумною, але й щасливою. Головне не перебарщувати і орієнтуватися на всі чотири сфери розвитку. Любити свого ребенка, внимательно якби как бы, подбирати для нього заняття і не перегружати. І ну любити, любіть і ще раз любити. Дякую вам, пані Оксано, за те, що допомогли нам розібратися в цих питаннях. Нехай ваші маленькі розумники та розумниці будуть щасливі та здорові. Корисні поради для цього обіцяємо. Майте цікаві теми для обговорення. Пишіть на адресу, що на екрані. А ми рухаємось далі, бо попереду ще чимало цікавого. E